Мы приехали вообще по другой задаче. Приехали е, после Нового года е, на выявление знищення ДРГ. Е, Заняли данную буферную зону, которая была с зеленки по данным секторам і вышли на отметку 0 и закрепились там. Закрепились. Будучи здесь на базе, тут только я один из нашего подразделения находились для того, чтобы координировать действия наших отметок. И так мимолетом два проезда мы видели, как ночью это на то время еще батальон торнадо был. Вот. Тут у местных 1 января местных даже так неусловленный праздник. Это день торнадо, который они залетели сюда, выламывали там двери били там вот это все э, имущество вот и они занимались этим, этими контрабандами раньше оно не считалось контрабандой потому что э, машины свободно передвигались потом ну, решением э, властей решили прикрыть э, товары которые под акцизные это пиво и тд и т.п. потом оно переросло в так называемый бизнес. Люди, бизнесмены хотят возить туда, сбыт есть, а провести не пускают. То есть надо договариваться с какими-то военными. И вот эта контрабанда, она так и выросла. Как вы попросили посты прошли так быстро? Вы говорили, какой-то пароль или нет? Нет, попросил пропустить. А там задача вашего стояла, да? С была более-менее как бы не замечалось, потому что был мост и они очень быстро пролетали эти э, машины, вот. А когда уже уничтожен ну, мост был, вот стало бы проблематично на таких скоростях пролетать, вот. И она стала быть заметной, потому что машина ушла и выехала через Луганск. А тут машина заходит на разгрузку и выходит назад. По данным вот, позавчерашней, истории. Лично я выезжал, забрал две машины с моста. Ну не с моста, а там, где мы сегодня стояли. Забрал две машины, которые были груженные 6 тонн мяса. И во второй машине было три палета шампанских вин и вода Пепси и Кока-Кола. Ну, естественно, по данным, которые мы ждали три дня собирались они завозят с Северодонецка весь товар и тут э, прятают по домам потом договариваются за этот коридор и потом в ночью формируют кол колонну и быстренько пролетают э, через блокпосты на перегрузку ну и позавчера получилось мы довели до формирования колонны и не надеялись, что 128-я бригада будет задействована в этом бардаке. Мы начали останавливать эту колонну. Подключили, начали, ну, перешкоджаты, начали э, милиция. Потом батальон Чернигов, который был задержан, старшина батальона Чернигов, который возглавлял эту колонну, вот и задействована была 128-я в препятствии выхода машин, которые прорвались назад. Мы выставили, когда я арестовал 6 машин, повел к себе на базу, при этом же вызвал СБУ. Они уже выехали на оформление, вот. а эту машину, которую 6 машин, там прорвались все-таки на, на мост, осталось своих людей и свою машину для того, чтобы когда они будут выходить, потому что там уже, ну, сепаратисты мы не контролируем, мы не могли туда зайти. 128 через переезд переехала Беха и нашу машину просто столкнули с дороги, прочистили, вот, и эти бусы вышли, и они скрылись без ареста. Вот, по этим людям, которые мы задержали, Проведены полностью. Все сличики дії, вызваны были пограмм войска, описали на протокол и их отвезли там на разбирательство. Потом, когда мы были, уже загнали эту, эти машины, загнали к себе на территорию, 128-я бригада с Черниговым задействует двух Бэк и несколько джипов с тяжелым калибром приехали к нам на территорию отбивать этот груз. Я вызвал службу СБУ, они подъехали на своих машинах вот и таким таким способом они урегулировали этот вопрос, чтобы не было между нами бойни, перестрелки из-за этого контрабандного товара. По позавчерашнему дню я подошел с ихним комбатом до бойца. Который стоит на блокпосту. Комбат спрашивает данного военнослужащего, сколько машин прошло. Это 4 часа ночи. Когда комендантский час, даже для военнослужащих. Он говорит, 6 машин. Тут говорит, как они туда попали. Команда, ком, поступила команда сверху. Вот и все. А какие там у них команды? Речь идет о 128 бригаде? Да, 128 бригада. 128 я бригада, они заехали сюда. Вот, я их знаю еще по Дебальцеву. Эта бригада, она очень, ну, она боездатна, она толковая, знаю его, ихнего комбрига. Хочу сказать за разведку. Они работают, они вместе с нами работают. Мы уже полностью, этот ноль уже полностью, как бы, практически закрыли для этого. Но эти люди работают, кормят там в лесу клещей, а на клапанах на этих блокпостах. Те же самые, такие же самые люди занимаются совсем другим. И, конечно, если сейчас там СМИ там ценят в интернете, обливают грязью эту бригаду, не все заслужили этого. Есть один генерал, который контролирует эту полностью милицию. Он был начальником Луганской милиции. Вот. И, начиная от батальона Торнадо, который он жестко Контролировал его. На речь речь. А, Науменко, да. На Ум. его на Ум наум. на Вот. И заканчиваю даже этим батлем чернигом, потому что у нас были это уже не первые, не первые схватки по этой контрабанде. Задерживали два месяца назад, четыре зила с пивом задерживали, включая такие товары, которые уже... Ну, запрещены даже как фис фискальная служба. И заканчивая даже с тепловоза снимали, вот недавно снимали мясо, которые, к сожалению, прошли, грузили по допиту, грузили они на а, счастливый ТЭЦ, закидали эту контрабанду, проходили они фискальную службу, этот товар, ну как бы должны были вычислить, что в тепловозе этот товар, проходили по службу и в итоге мы на мосту его сняли. Две службы наши прошли в сторону Луганска. Вот. И только мы на, на, блок, на железнодорожном переезде мы его, мы его сняли. А вам что-то известно по расценкам? Ну, по расценкам неизвестно, но как э, по протоколах по допросах водителей да -да -да. и 4 гривна с килограмма. Это было где-то ну, примерно там две недели назад. Я не знаю, как... Ну, как они влепили эту бригаду, я даже, ну, для себя сейчас ну, не могу даже... Это боевое подразделение, которое я думал, что никогда это боевое подразделение на эту канитель не поведет. Да, когда-то, ну, разговор был с этим старшиной, что мы его сейчас взяли, он мне лично сказал. Мы взяли сопровождающего, комбат батальона сказал, да, у моего бойца залет. Я говорю, какой залет? Это есть финансирование. Сепаратизмом. Тут Осташна мені заріяла. Говорить, ти на мені с'єш зуби. Ну, слава Богу, вчора ми його взяли. Я питаю, як вас звати? Я звати я Прізвище ваше? вас. Роман, дітки ви родом? Родом. Де ви Восіф. зараз служите? В комусь до вас дороги? Батальйон Чернігів. Ще Батальон. раз. Батальйон Чернігів. Ким ви там служите? Старшина батальйон. Чому ви зараз тут? Затреманно. За что? За спробу допомогти в переправке транспорт Контрабанда может? Ну, контрабанда... А как вы блокпосты прошли так быстро? Вы говорили какой-то пароль или нет? Нет, попросил вообще пропустить. Один блокпост. А там дальше ваши уже стояли, да? Если честно, мне обидно, потому что я прошел не один вооруженный конфликт. У меня это не первый, к сожалению, на своей родине. Много военных стали ну, продажными. И когда на время 2010-2011 года э, без войны выхватывали этих коррупционеров, это даже 8-й армейский корпус, в котором я служил. Вот, я служил в 95-й бригаде ВДВ. Но чем больше, например, вот, перемирия, тем больше всякого бардака. Даже если начинаются были активные бои здесь, в станице Луганской, не было ну, времени для всех батальонов подразделений заниматься контрабандой, и все воевали. Только дали перемирие, на ну, ну, начали заниматься этой ерундой. Я не знаю, экономически оно и для страны выгодно, потому что как-никак грины выходят оттуда. Но ну, есть закон, который там, должен соблюдаться и при этом не контролируется военными, потому что военный, он должен воевать, должен защищать страну. А политики, экономисты, они должны этой структурой, системы как-то сами управляться. Я так думаю, что уже настолько получила огласку, что наше начальство, начальство Збройных сил, начальство МВС, что они все-таки примут правильное решение, накажут никого попало, а накажут именно тех людей и опозорят Хотя бы опозорят тех, которые там кричат, что мы воюем, вот, а вы сидите дома. А сейчас я бы хотел, чтобы тоже самый старшина сказал людям, как он воюет и как он родину защищает.